и скажи себе, пускай на закате злого дня, лишь бы кто-то меня ждал, лишь бы кто-то ждал меня. И помощь скорая придет, дадут понюхать наша ты, и что-то сделают, и будет все путем. Ты скажешь доктору привет, и улыбнешься всем в ответ, и будешь жить еще на свете много лет. По утрам пей кефир, за страну свою держись, ведь по-русски миру мир, по-английски peace of peace. По утрам пей кефир, за страну свою держись, ведь по-русски миру мир, по-английски peace of peace. И помощь скорая придет, дадут понюхать наши ты, и что-то сделают, и будет все путем. Ты скажешь доктору привет, и улыбнешься всем в ответ, и будешь радовать подругу много лет. И много раз с друзьями встретишь ты рассвет, и будешь жить еще на свете много лет. Как-то так. Так, ну где аплодисменты, где ладошки? Я же должен передохнуть. У меня зрителей нет. Миру мир, правильно, да. Вообще задавайте свои вопросы, чтобы у меня был какой-то разговор с вами, ладно? А, вот ладошки пошли. Пошли. Спасибо, Сергей, спасибо, Айвазова. Так, ну что? Что еще спеть? То, что я обещал, да, что я спою песню. Сейчас я открою только свою шпаргалку. Очень много было просьб, чтобы я спел свою старую песню. Она называется «Моя любовь». Крик справа от меня одной девушки небесной красоты. Она говорит: «Да!» Вот. Дело в том, что да, моя Маруся снялась в клипе в этом. И она была свидетелем того, что я эту песню спел в студии с первого дубля. Вот сразу раз и спел. Она довольно грустная. Я ее не пел, потому что не мог найти старые фонограммы, а минусовки. А новые как бы мне не очень нравятся. Но старая очень высоко звучит. Мы ее переделали на тон ниже. Она стала звучать плоховато, но зато мне удобно петь. Так, сейчас я ее спою. «Моя любовь». Что? Как не будет? Будешь?